абсолютно все животные, которые у нас здесь представлены, это те лесные обитатели, с которыми мы можем встретиться даже на территории Подмосковья. Харь, барсук, рыси у нас есть. Из них как раз праздник «Мертвая голова». У людей есть как раз изображение, которое похоже на изображение человеческого черепа. Там такие темные глазницы, там есть такой более светлый участок лба, и даже такие зубки крупные там тоже присутствуют. Единственное млекопитающее, в названии у которого есть слово «русский». На всей части нашего зала Зубы железная коса бобра, друзья. Светлеть уже сокращают именно рыси. Рыси у нас в Подмосковье живут. Не одна, не две, а несколько десятков рысей у нас обитают в Подмосковье. Обалдеть. Ну, они уже протираются, они рвутся, они начинают гнить, там, размокать в какой-нибудь грязи, в каких-нибудь лужах. И в результате уже спустя 2 недели у нас лапти точно идут на выброс. Получается, что за год у взрослого мужчины, например, на Руси, снашивалось по 50-60 пар лаптей. А это она полностью сделана из металла, слишком тяжелая уже для современности. Лопата это называется мечом Полесова. И по сути, когда мы сажаем с вами деревья, особенно хвойные деревья, мы не должны рыть какую-то огромную яму и в эту яму уже устанавливать корни. Мы с помощью вот этого меча Полесова должны сделать, по сути, небольшой такой разрез в нашей земле и уже в этот разрез аккуратно устанавливать корни нашего маленького деревца. Таким образом, у нас дерево приживается лучше. Потому что мы должны помнить еще со времен школьной скамьи, что у нас все хвойные деревья связаны всегда с грибами. Они все на своих корнях. Волк какой настоящий. Вы когда-нибудь видели, как ангел писает? Вот, пожалуйста. Ангел спустился к нам на Красную площадь, чтобы хорошо пописать.